Всем привет, меня зовут Богдан. И сегодня в команде из 2 человек, я и мой напарник, мы попробуем проехать 100 за полное время 3 часа 20 минут. Получается, нам надо ехать со средней 30 км в час, но учитывая остановки, планируем ехать 31-32 км в час. Правда, ветер сегодня сильный боковой на протяжении всей дистанции, поэтому посмотрим, как пойдет. Что касается моих текущих рекордов, сейчас у меня 100 со средней 26,1 км в час. Так, мы встретились с Денисом. Познакомьтесь. Едем на точку старта и будем пробовать. Начали дистанцию, вышли на крейсерскую скорость. Я пока впереди, будем меняться где-то раз в километр. Денис за мной едет. Десять километров уже проехали. Денис нормально тащит. Я тоже стараюсь. Ну, в общем, пробуем. Пока получается держать 30 ровно. Сейчас едем в подъем. То есть держу среднюю мощность где-то 200. Но вот видите, скорость 16 км в час. На спуске, надеюсь, отыграем. Сейчас средняя сильно проседает. Вот он спуск. Да. Так, мы проехали 50 километров и отстаем от графика даже по времени к движению. Плюс мы еще потеряли 7 минут на остановку, потому что Денис валил и пропустил поворот. Я орал ему как во все горло, но это не помогло. Ветер сильный. В общем, но повезло, что там хотя бы магазин был, так что не зря остановились. В итоге отстаем от графика, но все равно продолжаем работать. Здесь много горочек, на них теряем время достаточно много. Сильный встречный боковой ветер. Крутим как можем. Сводят судороги, но крутим, стараемся. Ну что, мы закончили, сделали 100. Получилось 28 среднее в движении, плюс 10 минут было остановки. Фух. Ну что, как прокомментируешь 100? Ты доволен? Да. Но было тяжело против ветра, но... Было непросто. Да, но мы поработали. Я доволен, что мы поработали. Не сдались, да, мы не вышли из 3:20, но я все равно доволен результатом. Все, осталось домой доехать еще 30-очку.